Для того, что, значит, информационная подготовка к этому приговору, видно, она просто не достаточно хорошим образом. Поэтому боятся такого количества прессов, которые будут в прямом эфире обсуждать именно этот приговор. Но мы ожидаем, к сожалению, мягкого. Ну, сначала говорим, что это в в мажор, да? Можно назвать родителей этих веру, да, может быть, личности. Но все же, кто, по вашему мнению, влияет на странные странное Вы знаете, в полномочиях народных депутатов есть писать законы, которые они исполняют. Но я присутствие, в принципе, оппозиционный депутат в этом процессе, это одна часть функции работы народных может быть, как-то влияет на то, что происходит. Хотя, мне кажется, абсолютно глупым, вмешиваться в политику, но так как приговор затянут приглашения приглашение, когда в любой из месяцов. Мне кажется, что здесь политика почему-то есть. Ну кто ведет Скажу, что тяжело, скажем. Кто тебе ведет? Тяжело. Мы это, скажем, после приговора. Ну, вы знаете? Ну, мы догадываемся. Знаете, наверняка на нашей стране еще нельзя, но мы догадываемся. Вы можете, вы можете сами проанализировать это э, присяжник, сын главы его? администрации он э, э, возглавляет, э, возглавлял молодежную организацию партии региона ну, ну кто за этим ваша прогноза он может быть все-таки жестче, чем то, что предназначено ну, мы на это надеемся, и ваше присутствие ваши комментарии, позиция общества конечно будет учитываться мы пытались и, как бы, чувствовать, что возможно возможен мягкий вариант после э, предложения без обвинения ну, скажем, достаточно неадекватных санкций э, мы хотели на украинском семье поговорить на эту тему, собственно, ожидая приговора. Мы не смогли пробиться вот, только благодаря первому каналу, да, российскому. Да, Малахову нам удалось как-то э, информацию, донести до общества о том, что не все, не все хорошо в процессе, на стадии уже вынесения приговора. все-таки ваши прогнозы? Знаете, мы не судим, мы, мы лишь адвокаты и...